Здравствуйте, друзья! С вами печное дело семьи Бабиковых и я, Бабиков Евгений. Под самый Новый год мы заканчиваем работу над, наверное, самым символизирующим этот праздник печным сооружением – камином. И сегодня мы приехали на наш объект, чтобы показать и рассказать вам о нашей работе, что сделает уже мой отец, основатель нашего печного дела, Бабиков Сергей. Здравствуйте, дорогие друзья! Я рад приветствовать вас у только что построенного нами камина. В красивом месте, на берегу Саминского канала, в роскошном доме. Конструкция камина состоит из кирпичного короба, высота короба около 6 метров, заключенные в ней кассеты производства Германия. Кассета очень мощная, теплоемкая. По бокам короба установлены вентиляционные решетки конвекционные, которые выдают тепло. Снизу сделаны запазухи, куда поступает более холодный воздух от уровня пола. Кассета с вертикальным подъемом дверцы. Вот таким образом дверца поднимается. Можно подбрасывать дрова, но много и не надо. Тут вот немножко дров горит, и уже дается хорошее тепло. Кирпичный короб камина облицован камнем. Камень мы выбрали песчаник, златолит. Этот камень хорошо сочетается и с интерьером дома. А сейчас мы уже видим, что вот это бревно шлифованное, мощное, из кедра в гармонии находится с нашим песчаником. Полочки каминные сделаны из гранита Мадуро Голд. На мой взгляд, это хорошее сочетание между песчаником и таким гранитом. Дом, как вы видите, еще не достроен. Полным ходом идет отделка помещений, а камин уже наполняет его теплом и уютом. Да, мы очень надеемся, что наши коллеги-строители успеют закончить свои работы до наступления Нового года, и семья наших заказчиков сможет встретить этот добрый праздник уже в своем доме, наполненным теплом его очага. Ведь когда, как не зимними вечерами, проводить время у камина, наслаждаясь игрой пламени в его очаге и потрескиванием горячих дров. Мы желаем нашим заказчикам счастья и уюта в их доме, ведь главный атрибут у них уже есть – этот замечательный камин. И вас, дорогие друзья, мы поздравляем с наступающим Новым годом. Желаем вам добрых свершений в будущем году, увлекательного времяпрепровождения с семьей, ну и, конечно же, тепла и уюта в вашем доме.